Ничто так не указывает на то, что именно ты сильный лидер, как жалобный скрип тормозных колодок твоего драндулета. Водитель Голиковой говорит, что такое ведро бы не купил, даже если бы цену опустили до 10 миллионов. За 195 тысяч километров пробега двигатель в Аурусе поменяли 6 раз. Подвеска разваливается, вся электроника слабая, бензин жрет как лошадь.